гости моего канала. Мы продолжаем гулять по Акко. Гуляем по набережной. Вон там видим, мальчишки рыбу ловят. Ничего не изменилось. И 1000 лет назад, и 2000 лет назад все так же ловят мальчишки рыбу. Вот сильный ветер порушил все зонтики, все раскидал. И вообще в этих ресторанчиках, в которых иногда трудно даже попасть, совершенно никого нет. Надо сказать, что, во-первых, сейчас уже не сезон, потому что зима наступила. Ну, а во-вторых, дела в Акко все-таки идут не очень. Ракеты Хизбаллы очень сильно повредили городу. И бывают моменты, когда в головах жителей что-то переклинивает, и они начинают устраивать погромы, как было в 2021 году, когда сожгли лучший ресторан города Ури-Бури. Вот мы его как раз видели напротив в желтых зонтиках. И гостиницу сожгли, и близлежащие лавочки. Потом, конечно, наступает грустный период, когда туристов всех смывает из города, и сами жители израильтяне, евреи не приезжают в Акко, ничего у торговцев не покупают, и сидят они, смотрят грустными глазами на море. Ну, сейчас все-таки дела получше, но надо сказать, что приехали мы в Акко утром, чтобы спокойно что-то заснять. Так что я надеюсь, что постепенно все наладится. Вот гуляем по таким аутентичным улочкам Акко. Смотрите, какие вот ставни, двери. Вот, и надо помнить, что мы гуляем по верхнему городу, а ведь внизу находится нераскопанный город госпитальеров. И поэтому чувство особенное в городе. Вот совсем такие закоулочки. Сколько раз я бываю в Акко, столько раз я там не могу найти ни выхода, ни входа. Заблудились вот и на этот раз, попали в какой-то переулок, в котором я вообще никогда ни разу не была. Но имейте в виду, что вот за этими старыми стенами очень хорошие квартиры находятся, там живут люди. И если вторая у нас есть крепость в Израиле Яффа, это бриллиант в красивой оправе, то Акко это тот же неограненный бриллиант без оправы. Мне Акко нравится больше, чем Яффа. Вот видите, по одной и той же улице 2 раза идем. Но сейчас найдем выход, не беспокойтесь. Кондиционеры, все современное оборудование, если убрать провода, то это будет настоящий средневековый город. Не знаю, как здесь ночью я ни разу не была. Ну, наверное, где-то фонари все-таки светят. Смотрите, какие двери. И вот мы с вами выходим на улочку, такую разрисованную всю в картинах. Вот эта рыба мне очень понравилась. Эта улочка ведет к гостевому дому Аш-Аш. Если вы вот зайдете в Booking, вы можете посмотреть, какие шикарные номера прячутся за вот этими стенами. Вот идем по этой улочке. Я не поклонник такого вида искусства, но вот в Акко оно очень популярное. Из всякой ерунды, из всякой бытового мусора они вот делают такие инсталляции. Когда-то в молодости, в детстве я тоже любила раскрашивать всякие горшочки, стулья. Думаю, что все-таки у арабов в душе сидит большой-большой ребенок и вот иногда выскакивает наружу. Вот здесь находится гостевой дом. И за этими вот такими дверями очень даже приличные номера с джакузи, с горячей водой и со всеми удобствами.
так украсили по полной программе. Можно сказать, что свалка у них висит на стенах. Так, ну вот и вышли мы к месту, где кораблики катают народ. Видим, вон впереди нас мальчишки из религиозной еврейской школы. И вот, кстати говоря, харидим очень любят кататься на лодках. И возят их арабы на этих лодочках. И визгу, крику, радости. Очень весело здесь бывает. Сейчас пока тоже все пустынно. Но это место никогда не пустует. Причем эти кораблики такие виражи выделывают, что просто ужасно смотреть. Детям и взрослым нравится. Это вот колледж, самое современное здание в Старом Акка. Вот и сюда они прилепили какой-то кораблик. Здесь учатся школьники. И мы слышим характерные для арабского города звуки. Вот и в зеркальце, видите меня? Вон я иду. И мы с вами выходим на рынок. Надо сказать, что в Акка я была много раз. И вот в этот раз рынок был самый, можно сказать, убогий. То ли еще рано, то ли день такой неподходящий мы выбрали, то ли действительно дела идут неважно. Ну, в общем, рынок не так, что прямо шикарен. Даже многие места пустуют. И половина почти магазинов закрыта. Ну, что здесь продают? Овощи, фрукты продают, рыбу продают, свежевыловленную, свежепривезенную. Но сегодня вот рыбные лавки все закрыты, возможно, не рыбный день. И вот сюда приезжают и из нового города часто, потому что здесь цены низкие. И сами жители старого города покупают здесь все, что им нужно. Много сувенирных лавочек здесь всяких. Вот, видите, какие платки у женщин местных. Вот рыбная лавка, видите, нет никого, закрыто пока. Ну, может быть, в другой раз приедем, и рынок будет более красочный, более колоритный. Надо сказать, что Акка – это соседний с нами город. Ехать до него 10 минут на поезде. И поэтому мы здесь довольно-таки часто бываем, просто погулять. Мне Акка очень нравится самой. Но надо иметь в виду, что сейчас зима и темнеет очень рано. В 5 часов вот каштаны, видите, жарятся. И темнеет очень рано. В Израиле нет такого понятия, как вечер. Как только солнце прячется за горизонт, все, сразу кромешная тьма наступает. И поэтому в 5 часов уже тут темно. Абсолютно. И лавочки закрываются, конечно, раньше. Вот какая-то сувенирная лавка привлекла мое внимание. Здесь какие-то портреты каких-то вот важных людей для мусульман. И очень оригинальные вещицы. Из меди, из бронзы, из латуни. Есть здесь и большие магазины сувениров, но, как правило, в них не разрешают фотографировать. Хотя не понимаю почему, ведь это реклама, если блогеры будут рекламировать магазин вот так вот, то к ним пойдет больше народу, но не разрешают. А маленькие сувенирные лавочки, пожалуйста, заходите. Вот какая-то такая аутентичная
лавочка со всякими непонятными даже мне штуками. В этот раз мы из Ака уезжаем и приедем в другой раз, потому что самое главное мы с вами еще и не увидели. Жемчужину Ака, крепость Госпитальеров. И сейчас ставим жирную такую золотую точку в моей серии. Я иду поем огромную шаверму, мне сделал хозяин лавочки. И до новых встреч. До свидания. Пока-пока.